ниткой с помощью степлера закрепили, чтобы не провисала каменная вата. Хотели утеплять бытовку баллончиками, но вот так вот выглядит один баллончик на двери. Сейчас мы ввезем линолеум. Поместился он, немного согнули в обычную машину. Расстилаем, и будет линолеум у нас на 2 помещения небольших. В одном помещении будет обычный деревянный пол.